Так, здравствуйте. Сегодня делаем обзор на самодельный камин из коробок. Так вот он выглядит уже в завершенном состоянии, украшенный. Коробки мы скрепляем скотчем. Коробки вы можете взять на почте или дома, если к вам приходит посылки. Скрепляем все скотчем, очень крепко, можете посмотреть. Покупаем потом плитку потолочную. Лучше, конечно, взять какую-нибудь рельефную, не гладкую, чтобы это было похоже на кирпичи. Плитки вырезаем по размерам, каким вам удобно. Можете померить кирпичики, каким они размером. Вот видите, плитка, толщины плитка. Вырезаем кирпичики. Вот они, кирпичики. Все это приклеивается на клей-мастер. Ну, на любой строительный клей. Можете на жидкие гвозди. Потом, когда клей засох, мы покупаем замазку по дереву белую. Она, в принципе, хорошо схватывается. Замазкой затираем аккуратненько кисточкой, сглаживаем все швы, чтобы швы смотрелись ровно. Когда все у вас схватилось, лучше всего покрыть белой все краской, акриловой. И вот так вот все это выглядит. Для квартиры очень даже хорошо смотрится. Конструкция не сильно громоздкая. Вот у нас такая елочка. Все это в комплекте смотрится, конечно, очень хорошо. Ну, всем спасибо, кому понравилось. Пишите комментарии. Попозже выложу фото, как это все делалось.